хочете, я вам отдам, сами спите. Это слова. Знаете, надоело уже. На побылку над быстрой рекой. Обломалась доска, подвела ну, пели такой песню. И искупался в реке ледяной. Вышел он на крутой бережок, и костер над водою разжег. Мимо девушка шла, казаку подошла, что случилось с тобой, мой родной? Вечереет. Ну что делать? Руки уже одубели. Что делать? Старуха. Вы еще молод? Ну,